Давай, скажи, скажи своим подписчикам. Не Соля. С поводом. Всем привет, друзья. Это канал Готовим с Папой ТВ. Соля, ты сегодня катаешься на лошади. Как зовут твою лошадку, Соля? Шеф. Шеф, тебе он нравится? Шеф, а что ты любишь кушать? Расскажи нашим подписчикам, что ты любишь кушать. Печенье. Печенье? Вау! А дайте ему с печеньку, чтобы он скушал что-то. И все, обязательно я возьму в следующий раз печеньку. Вау! вау, как он съел это печенье! Это просто класс! Шеф-пас! Шеф-пас! А ну, шеф, покажи, что ты умеешь! Покажи! Вау, смотрите, шеф поднимает ногу, вау, вау, вот это он умный, дрессированный. Класс, Соля, тебе нравится? Вау, супер. Так, он навострил ушки, потому что он увидел другую лошадку. Класс, супер. Супер лошадка. Супер. Соломи, я думаю, что нам нужно своих лошадок завести, да? Будем с тетей Мариной общаться по этому поводу. Ну все, пока-пока. Ставьте лайки. Соля, что ты можешь сказать? Like you, <laughs> Наш канал супер. Все, спасибо, пока-пока. Потому что я себе ничего не сказала делать. Правильно? Ну, угу. потому что я тебе еще не сказала, как он увидим, правильно? Ты же не знаешь. Ну я к его управляю. Ты думала, ты знаешь, а на насправді ты не знаешь. Так в мультиках показывают, показывают. Да, да, да. Или бабушки в деревне хочешь. Но это поехали. Да? На самом деле, правильно, совсем не так. Я тебе не знаю, расскажу, я могу широкая часть стопы. Какая у тебя такая широкая часть стопы? Паста? Нет, шесть. Пожалуйста, шеф. Паста, шеф, Ай, браво! Браво, браво, браво! Класс! Ну, он разумный котичек. Я потом в конце еще покажу. Собачке-то и приносят руки. вместе с другими на вас делать, что, чтобы отстоять свою ценность Если он не хочет, чтобы к нему кто-то подходил, он может драться. Поэтому если ты... Потому что иногда вредницы. Поэтому если ты подходишь сзади к лошади, или вообще подходишь к любой лошади, которая тебя не видит, тебе нужно сразу ее окликнуть. Если ты знаешь ее кличку, отлично. Если не знаешь кличку, то просто... Кличка, своего имя. Если ты подходишь, а видишь, что шеф, допустим, кушает, то ты должна сказать ему сейчас «Шеф!» и дождаться, пока он обратит на тебя внимание. Иначе он может просто это испуга что-то сделать, не то, что нужно. Запомнила? И вот даже если не знаешь кличку, то просто говори «Привет!» или «Лошадь!» или «Я подхожу!» чтобы он обратил на тебя внимание. Запомнила? Распилу.